Всем привет! И сегодня у нас вторая часть от прошлого ролика. В прошлом ролике я вам показывал всякие птички, игры в скрипе. А сейчас я буду выполнять испытание с инсультом. Сейчас. Сегодня я буду выполнять задания самсогов, которые до предыдущих, потому что комментариев всяких у меня нет. Но для того, чтобы вам хороший ролик понравился, он задержан 20 минут и 1 лайк. То, у кого еще... Так, я уже со второго аккаунта. Погнали! Карточку с инстом у нас тут погнали, мы послали. Мы поставили... это второго аккаунта создала. Погнали бесконечно, да? Может, я вам буду показывать всякие раскидочки. Знаете, мы сделаем. Я сейчас со второго аккаунта делаю, чтобы у меня было 1000, чтобы я сам собой показывал. Сейчас я все прочитаю. Так, все. Играем. Понятно. Я буду показывать всякие, сказать, как, буду выполнять задания самсов. И сначала мне хватит приколы на инсолы, потом я примерно понимаю, буду ставить, выполнять, ставить я не умею. В прошлом ролике у меня была такая смачная удача. Я поставил 1.25 скорости, поэтому я буду немножко побыстрее. Капельку побыстрее. Мне кажется, да, капельку. Кстати, я тут хотел... Да, или хотел? Мы разомнемся самсогов, потому что большую часть время играем самсогов. Так, я беру совсем аккаунта. Сейчас я беру очень громко. Бам! Как я в голову дал? Как я нам ее в голову? И знаете, что еще сделали? Самый имбовый просрел. Ну, не самый имбовый, но, знаете, имбовый. Так, короче, вот стою вот сюда. Потом... Пока. Просто, знаете, я знаю такие скрипчики всякие, такие всякие. Короче, смотри. Чай. Включаю домой второй акт. А сразу ловлю. Не, я не могу сразу ловить. Короче. Мышки. Блин. Блин, я уже приземлился, это ладно. Погнали. Что? Блин. Я хотел прыжки вообще-то. Вообще-то, бэм.
Вообще-то был. Вообще-то был. Вообще-то был. Вообще-то был. Смотрите. Если я сейчас даю, то я с пистолета даю. Ну да, ну тут без прыжка, потому что сейчас я буду показывать голые фишечки. Не знаю, как это говорить. Ну, не фишки, а буду так, 1000. Да, 1000. А, да. Так, сначала мы показываем. Давайте мы начнем с 2 пресс-релизчиков. Так, самый это дефолт, который я вам показывал в прошлом видео. Вот такой. Что? Вот такой вот пресс-релизчик. Он очень легкий. Его очень легко запомнить, нужно вот сюда, вот куда-то, по снизу. Куда-то там. Куда-то там, снизу по центру. Ну, это смотря, как вы станете. Потом стою вот сюда вот. Теперь идем с этого аккаунта. Теперь идем, короче, вот так. Вот так вот, короче. Вот так вот.